Время 12 часов дня, а на улице пасмурно, как будто уже поздний вечер. Потихоньку делаю я клеточку, уже дверки начинаю делать. Ну, для себя, не на продажу, поэтому пойдет так. Тем более, первый раз я делаю такую клетку. Проволока диаметр 1,4. Бруски сантиметр на сантиметр. Хлопки здесь получаются в этом западке полуавтоматические. Птица прилетает, видит корм, сверху спускается, наступает, и эти хлопки автоматически опускаются. И птица попадает в нижний отсек от клетки. А посередине там находится манная птица. Ну, пока я еще западок этот новый не вывешивал, не ставил на вышку. Буду ловить пока на те западки, которые вот были. Настрою все здесь, повешу его. Потом уже будем смотреть, что будет получаться. Будет птица ловиться или нет. Вот смотрите, на вышке висит зеленушка и щегол. Ну, поймался чиж. Вот. Перелетел с другой вышки. Хороший желтый. Желтый чиж. Ну, смотрите, еще бородатый. Красивый чижик. Чижики, когда долго в вольере живут в клетке, они становятся почти ручными. Я его отпускаю. У меня есть друзья. Показываю вам. Только птица. Летел. Летел. Очередная чижика прилетела. Это одинокая была. Одна. Ну, не худая чижиха. Довольно-таки упитанная. Чижей нет, самцов. Отпускаю. Полетела.
Друзья, поймалась зеленушка. Красивая. По-моему, это этого сезона самая лучшая зеленушка. Самец. Красивее пока еще в этом сезоне я не ловил. Давайте я аккуратно ее поймаю и посмотрим. Смотрите, какой самец. Яркий. У него оперение, цвет аж синевой отдает. Когда самцы яркие такие, у них прям синева на оперении появляется. Я брать не буду. У меня своих хватает, держанных. Очень красивый. Летит. Молодец, полетел.